Итак, здравствуйте, с вами Лид Таро. Давайте посмотрим такой расклад, что вот-вот придет в вашу жизнь. Нежданно, негаданно, чудесным образом. Итак, начинаем. Ну, у вас есть какая-то подвисшая ситуация. Здесь будет примирение. Для кого-то вы здесь будет примирение, для кого-то вы любимая женщина. Что вот-вот вернется, придет к вам. Здесь вы... Кто-то вас очень сильно любит, кто-то вас очень сильно уважает. Здесь было агрессивное выяснение отношений, здесь будет примирение, здесь была подвисшая ситуация с какой-то женщиной. Вот что вас ожидает. Что еще вас ожидает? Подарки, помощь, удача от высших сил. Связаны на работе. Что еще вас ожидает? Здесь в ближайшем будущем вас ожидает с королем Пентаклей, да, затруднительная ситуация. Возможно, будете сидеть в ограничениях, кто-то будет из вас считать себя жертвой. Так, что еще ожидает вас? Здесь вас ожидает трансформация. Что еще вас ожидает? Здесь вы будете решать все по справедливости. Да, планы, которые вы не видите, их продвижение вперед, будете от них отказываться. Что еще вас ожидает? Ну, бедность, да, как я сказала, так и будете. Вот если вы с кем-то общались, да, или какие-то планы, вы шли вперед, видите, что нет продвижения, что-то не получается, очень много препятствий, вы от них пока отказываетесь, да, пока будете убирать на состояние прошлого, потом за это возьмусь, да. Что еще вас ожидаете? Ну, здесь я хочу сказать, вы будете королева мечей, будете брать ответственность, здесь будет перемена в ваших отношениях, связанными с родными. Что еще вас ожидает? Здесь будет выход из затруднительного положения. Здесь в ближайшем будущем будет доверительный разговор с вашими родными. Что еще вас ожидает? Новые перемены. Это для вас как счастливый случай. Здесь вас ожидает мужчина старше вас. Мужчина здесь, я хочу, будут новые перемены. Новые перемены, сдвиг с мертвой точки какие-то. Это для вас будет как счастливый случай. Может, у кого-то будет проиграться новое знакомство, которое приведет к стабильным, доверительным отношениям. А у кого-то здесь связано с семьей, может быть, это ваш бывший отец, будет доверительный разговор. И этот разговор приведет к новым переменам. Для вас будет это как счастливый случай. Что еще вас ожидает? В ближайшем будущем вам нужно будет сделать выбор, от чего-то отказаться. Что еще вас ожидает? В ближайшем будущем вы будете заполнять какие-то документы. Конечно, будете переживать по поводу каких-то документов. Здесь узнаете какую-то тайну, связанную по работе. Здесь вас ожидает. Здесь будут переживания, возможно, по поводу, знаете, будут переживания по поводу стабильности. Взвалите на себя какие-то обязанности. Так, ну, тут будет разочарование. Тут будет разочарование в ближайшем будущем. Вы узнаете какую-то тайну. Здесь будет разочарование, будут ссоры, скандалы с каким-то мужчиной. Что еще вас ожидает? Ну, здесь я хочу сказать, вас ожидает исполнение желаний в финансовой сфере. Здесь будет стабильность. Здесь и белая полоса идет, и черная, да? Что еще вас ожидает?
Тут вас ожидает высшие силы здесь идут вам на Архангел Михаил здесь будет вас поддерживать, да, высшие силы вам дадут быстрые перемены, где вы добьетесь поставленных целей, вы будете лидером. Что вас еще ожидает? Вы добьетесь поставленных целей. В ближайшем будущем вы получите какое-то известие или будет общение с королем мечей, который финансово готов вас поддержать. Вот так. С вами была Рида Таро. Пишите, подписывайтесь, оставляйте свои комментарии. Я вас всех люблю. До новых встреч. Спокойной ночи всем.